Привет! Вы на канале у Татьяны Инфо. В сегодняшнем видео вы узнаете, как в домашних условиях приготовить средства от храпа. Быть может, в вашей семье есть храпуны? Так вот, это средство может вам помочь. Для такого средства нам понадобится полстакана воды, а также 2 средних яблока, 1 морковка среднего размера, половинка лимона и небольшой кусочек имбиря. Все ингредиенты нужно помыть, обсушить, нарезать, отправить в блендер и перебить, добавить воду, и смузи готов. Такой смузи нужно употреблять за 2 часа до сна. Я вас уверяю, что это средство действует, попробуйте, но не забывайте, что перед сном не нужно употреблять алкоголь и шоколад. Попробуйте приготовить такой смузи. Кроме того, что это эффективный смузи, он работает. Плюс в нем масса витаминов, которые так нужны нашему организму. Попробуйте, и вы не пожалеете. Понравилось видео, жмите лайк, делитесь с друзьями, пишите комментарии, обязательно подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые классные видео. И до новых видео, и до новых встреч. Пока-пока.